Замалевок и выправка традиционного жостовского букета. Центр композиции будет роза, белила с голубой ФЦ, три центральных лепестка, направление лепестков в одну точку, задние лепестки. Берем немного голубой ФЦ и отмечаем второй план. Серединку растушевываем. Берем кадмий красный. Мак. Бутон от мака. Белила с краплаком. Небольшой пятилистник. Немного краплака и затенили лепестки на втором плане и середину немного. Бутон от розы. Берем зеленую веридоновую, смешиваем немного с белилами. Листья. Два листа из-под розы. Бутон от мака. Ножка у мака. Лист от мака. И добавляем немного
в этот цвет крапла красный. Листья будут двух цветов. Замалевок высох. Пошкурили. Убрали весь мусор. Промасливаем. Против часовой стрелки от края к центру. Берем кисть для тени. Первая тень у нас будет краплак розовый. Тенем пятилистник. Затем берем краплак красный темный. Тенем мак. Оставляем чистый лепесток первый и второй. Половину первого, половину второго. Остальное все тенем и бутон. Тенем кончики листьев. Убираем краску с кисти, берем голубую ФЦ, тенем розу. Середину и второй план. Под коробочкой три листа. Берем зеленую веридоновую.
тенем листья под цветком. Растушевали. И край листа, перемешивая границу с краплаком. Маленькие листочки у бутонов целиком. Под маком. Добавляем в веридоновую немного краплака. И коричневые у нас будут листья маленькие. Тенем веридоновое с краплаком. Почти целиком. Берем немного еще краплака и серединку у розы. Растушевали. И середину у пятилистника. Берем кисть для прокладки. Первое, что мы делаем, это прокладываем листья. Поскольку они у нас под цветами. Берем зеленую веридоновую. Смешиваем с желтой. С кадмием желтым средним. Убираем краску в кисть. Поглаживая по поверхности. Сначала заднюю половинку листа. Тень не трогаем под цветком. И делим лист пополам. Заднюю половинку листа, тень не трогаем, красочку кладем сверху вниз, делим лист пополам и закрываем. Растушевали. Под маком тень у листа не трогаем, только край. Разделили лист пополам. Растушевали в тень. Лист у мака. Бутон. Обнимаем его с двух сторон маленькими листьями. Слева нажим на левый бочок и на ребро. С правой стороны нажим на правый бочок и на ребро. И один мазок по центру. Добавляем в эту краску кадмий красный.
И прокладываем темные листья. По два мазочка на каждый лист. Постоянно оправляем кисть, поскольку на нее ложится тень, мы ее должны убрать от чистую палитру. Эти листья у нас будут на втором плане. Помыли кисть в скипидаре, вытерли скипидар, промаслили кисть в масле, убрали лишнее масло. Берем кадмий красный. Набираем краску на кисть. Первый мазок. По движению замалевки. Объединяем два мазка вместе в один лепесток. Три мазка вместе в один лепесток. И постепенно уходим в тень, краску не набирая. Тень осталась на кисточке. Рефлекс. Обозначили немножко бутон. Помыли кисть. Промаслили. Убрали масло с кисточки. Берем белило. Прокладываем розу. Начинаем с центрального листа. Оставляем тень под коробочкой. Рефлекс. Берем больше голубой ФЦ. Переходим на второй план. Слева лепестки на втором плане. Нажим на кисть на левый бочок. Справа на правый. Тень осталась на кисточке. Рефлекс. Берем чуть светлее краску. И коробочка. Прокладываем центр розы. Растушевываем переход. Три мазочка в одну точку.
опустились еще ниже, 2. 2 прямых. Помыли кисть. Вытерли скипидар. Промаслили кисть. Вытерли масло. Берем белила. И краплак розовый. Хорошо перемешали краски. Оправили кисть. И прокладываем пятилистник по 2 мазочка на каждом лепестке. Открыли лепесток и закрыли кончиком кисточки. Открыли, закрыли. И на второй план краску не набираем. Все, что осталось на кисточке, проложили 2 лепестка на втором плане. Осталась красочка темная. Рефлекс. Набираем голубую краску. И бутон от розы. Берем бликовочную кисть. Убрали лишнее масло. Берем желтый кадмий средний. Добавляем немного белил. Распределяем по кисточке. Бликовка листьев. Начинаем с задней половинки. Положили красочку, смазали. Положили, смазали и ушли в тень. Под цветком не трогаем тень. Разделили пополам и ушли под цветок. Кончиком кисточки положили краску, смазали. Разделили лист пополам. И под розу. Бликуем под розу. Небольшой загиб кончиком кисточки. Нажим и на ребро. Под мак. Растушевали. И по центру один короткий блик. Два блика на листе от мака. На маленьком листе можно один поставить, достаточно будет. Добавляем в эту краску кадмий красный. И листья второго плана. По 2 блика на каждом листе.
На большом делим лист пополам, заднюю часть и под мак. По центру один. По краю. Моем кисть. Обязательно промаслили. Берем чистые белила. Бликуем розу. Первый блик на краю. Один прямой по центру. И закрыли лепесток. По краю. И ушли в тень. По краю и растушевали в тень. От ребра лепестка на втором плане заднюю часть у лепестка. Ребрышком два загиба. От центра к ребру следующего лепестка два загиба. К следующему лепестку, который уходит на второй план, ребром кисти два загиба к следующему, два загиба. Как бы все мазки у нас идут по спиральке вокруг центра. Два загиба. Один блик на бутоне. И немного высветлить мазки в середине розы. Берем чистые белила. По одному прямому мазочку на каждом лепестке пятилистника. Краску не набираем. И второй план. Кадмий красный.
И добавляем немного кадмия желтого и немного белил. Бликовка мака. Два мазка. Три. И ушли в тень. Чуть-чуть обозначили почку. Бутон. С серединки. Зеленая виридоновая. Набираем нам маленькую кисть. На бочок берем кадмий желтый. Коробочка у розы. В виридоновую добавляем краплак. Из центра тюльпана на каждый лепесток по 2-3 мазка из одной точки. Маленький темный пятилистник на розовом. Берем маленькую кисть. Набираем кадмий желтый. У мака желтым и кадмием красным. Берем тонкую длинную кисть. В белил добавляем немного желтой. Белила, передний план тычинок у мака. У пятилистника чертим листья, зеленая виридоновая, побольше масла добавили в краску и немного желтого. Цвет чертежки у листьев чуть светлее прокладки. Чертим только в тени.
Для коричневых листьев добавляем немного кадмия красного и чуть-чуть белил. И чертежкой придаем листу форму. И этим же цветом. И для травки набираем краску. Кадмий красный, зеленая веридоновая и немного белил. Движение идет из центра, вправо, влево, подчеркивая движение листьев. Движение бутонов. Все должно подчиняться этому движению из центра на края. Берем маленькую кисть номер 3. Эту же краску набираем. И привязка. Небольшими мазочками. Начиная с кончика кисточки, нажим и на ребро. Нажим и на ребро. И заполняем весь букет этой привязкой.